Подожди. Ну давай. Неискаженная реальность. Я искажаю реальность. Реальность искажает меня. Грани быта и бытия. А за окном последние дни года. Небосвода спираль. Спираль небосвода и спираль времени. Все временно. Звезды отображаются только в звездах. А кто-то счастлив в своих гнездах, а кто-то верит в закон сохранения. Преломление всего. Всего преломления. Порядка и хаоса, любви и смерти. Инспектор мер и весов. Измерьте тоску и страдания и ожидание новой боли и новой жизни. На тризне. Улыбнитесь легко. На тризне я улыбаюсь вам, но реальность искажает меня. А я искажаю реальность. Дальность. Дальность цели уменьшает возможность попадания. Остается опять страдание. Остается букет желтых мимоз. Не жалейте слез. Учитесь любить и жить не напрасно. Все, что сорвалось, все прекрасно. Остается гвоздь на стене и след от гвоздя на стене. Кровь на руке и след на душе. И память точит, ранит память. На бывшее резонно. Последний вздох в пространство пустоту. На запыленные бульвары и газоны в людском безлюдии постигнуть немоту. Понять, что мы лишь чистый лист бумаги, а слов бессмысленных, бесчисленная рать. И сколько нужно силы и отваги, чтоб без помарок жизнь и смерть списать. Весенний день дает главе начало, осенним завершается роман. И только многоточие скрывало реальности безжалостный обман. О том, что мы лишь отзвук чьих-то песен, исполнить слух или про себя шептать, а нот всего лишь семь, и лист так тесен, но надо их достойно проиграть. Чтобы оживший дым на светлую сонаты проплыть, как лунный серебристый свет струится сквозь домов резные скаты, сквозь взгляды окон и ушедших лет. И там, где ось судьбы к нам благосклонна, уйти в грядущее, бросая на лету последний взгляд на бывшее резонно, последний вздох пространства пустоту. Бой, переписка памяти с надеждой. Вновь наденут яблони весною свои белые венчальные одежды. Вновь душа сорвется и заплачет, рассмеется и прольется светом. Все, что было, ничего не значит. Все, что будет, растворится где-то. Только яркая белая вспышка и безумный фотограф седой. Фотография, след передышка. Негативы возьмите с собой. Но мгновение оседая и цепляясь одно за одно, вдруг сомкнутся. Из края до края разгляжу сразу все полотно. Каждый блик и игру светотени, каждый штрих, разворот головы, откровение всех отражений в реверансе ожившей судьбы. И нового пути не желаю, только б снова увидеть, как прежде, дымку яблонь в кипении мая, тонкий лучик угасшей надежды. Я свою жизнь потеряла в тумане, желтая дверь без ключа. Скомканные вещи лежит в чемодане, ночь, а в ночи это я. Спутанной мыслью, связанной песней, я растворяюсь в судьбе. Боль, только боль, обезбольте, наместник, белая птица в окне. Гвоздь на стене, белый шелк занавески, зеркало пристальный взгляд. Память застыла холодной фреской, манит и манит назад. В чем же тут суть, вы устало спросили, в остром следе от гвоздя. Взмахи последним поломанных крыльев. Птицей была тоже я. Фотография неба. Фотография неба звучала как память всех дорог, всех вокзалов, сквозных городков. Только небо одно, только небо не ранит, разлетаясь на тысячи мелких кусков. В глубине площадей, объятиях улиц, растворялись ушедшие искорки снов, как разбуженный чем-то встревоженный улей. Фотография неба звучала без слов. За последней чертой нотной записи строгой, за последним аккордом разбитых дорог, бьется жилка судьбы, и тропою пологой приглашает далекий небесный чертог. И будет снова весенний день, и мы поедем домой в Россию. Ты шляпу белую надень, ты в ней особенно красивый, северянин. Мой старый дом, мой дом забытый, моя несносная печаль. Я здесь жила, и здесь разлита моя душа. Чего-то жаль, кого-то нет, чего-то нету, но память, память вновь жива. Что ж, призову за все к ответу, ты белый с шляпой кружева. Нет времени, всего лишь постоянство самих себя, в пространстве и судьбе. Двулика вечности, коварство и жеманство кривых зеркал. Вот память о себе, о городе, о людях, бесконечная дорога, что уходит в никуда. Налево улица, направо вечер, чужие взгляды,
окна и века. Сцепляются, сжимаются словами, так обступают, не дают дышать. Вдруг замерли и, слившись с вами, себя узнали, побежали вспять. Созвучий слов — лишь колдовство, шаманство, последний дар, полученный извне. Все остальное — только постоянство в самих себя, в пространстве и судьбе. Уже так свойственно метание и переход из света в тень, но бесконечное искание к чему, когда цветет сирень, цветет с упорством, постоянством, из года в год, из часа в час, легко и просто, без жеманства, без вывихов и выкрутас. Передо мной живое чудо, застыла в трепете душа. Такая красота откуда, так невозможно хороша. Все замыслы и поиск сути, на долгий взгляд издалека, все-все, ничто, не обессудьте, перед гармонией цветка. Черную кошку в темной комнате долго искала и не нашла. Билась о стены в кровь, о Господи. А может быть, кошка давно ушла? Или вовсе не было кошки в комнате? А что же было? Так, темнота, та, в которой все кошки черные, не находятся никогда. А если найти заветные двери, ведущие к свету, и выйти туда, собаки, кошки и прочие звери радостно встретят. Вот это да. Осталось за малым найти те двери. И, наконец-то, из темноты, из безысходности всех усилий на поиск кошки своей мечты. Я исполню любовь, эту вечную тему, всем пожаром души, всем дрожанием жил, разолью, как прибоя, воздушную пену, смесь могучих стихий, что Господь сотворил, и ажурным потоком, разбивающим камни, разметаю застывшую пресную гладь, и поднимется хаос безумный и давний, и почиет на нас и на нем благодать. Время сброшу с весов, окунусь в бесконечность, и оковы свободы разорву на руках, обрету целый мир, как и целую вечность, и станцую опять на ножах и шипах. Луговой травой некошенной, как не сбывшейся мечтой, я приду к тебе непрошенной, но желанной и родной. Времени резные венчики бросили меня к тебе, в поле ветром мы повенчаны, значит, ветер в голове, на губах росинки талые, а в глазах вопрос-ответ. Ты ли? Я. Тебя искала ли? Да, меня, сомнений нет. Покатилась по дороженьке, как горошина судьба, а за ней ботинки сношены, босиком бежит беда. Нам совсем в другую сторону, нам бы вверх, вон к той звезде. Но две спутницы проворные настигают нас везде. Знаешь, все давно записано в звездной книге бытия. Буква к буковке нанизана цветом страсти и огня. Сегодня я исполню грусть, ее мне осень наиграла, чтобы разучила наизусть и повторяла все сначала, как повторяют имена уже ушедших, но любимых, и закружится в вальсе сна жизнь из потерь невосполнимых. Какой-то странный музыкант с охрипшим голосом, простужен, потерт сюртук, засален бант, охрип, но прыгает по лужам. Листвой швыряется в лицо, унылым дождиком заплачет, а жизнь сжимается в кольцо. И ничего уже не значит, что ты мечтал, горел, любил, безумные грезы окрыленные. Полет души лишь вдохновил на смерть, на вдох освобожденный от бесконечной суеты, от пустоты и угасания. Остались желтые цветы, мое надгробное рыдание, твои напрасные мечты, мои напрасные надежды, а так прозрачны и легки, лишь погребальные одежды. Остался стон и стук дождя, так оль терпеть всю эту муку. С твоей руки кровь от гвоздя стекает прямо мне на руку. Полутона и полутени, незавершенности резьба, в расплыве счастья, неги, лени, на нас с небес сошла звезда. Так плавно, так бесповоротно мы закружились в этом сне. И бил родник легко, свободно, мерцал монетками на дне. И жизни колесо крутилось в волшебной музыке, скользя. И мы любили, как любилось, забыв, что можно, что нельзя. Но замерев, заторопилась, сомкнулась нитей череда. И только небо засветилось, исчезла древняя звезда. Звучал, как колокольчик нежный, то чей-то стон, то чей-то плач. И легкий шепот безнадежный, что время — самый лучший врач. Кто бросил в тот родник монетку, тот смотрит в небо в пустоту. И сколько их с тоской редкой ждут безымянную звезду.
Нет, а, Марина, извините, можно сейчас сказать в камеру, что это продолжение к безымянной звезде? Да, продолжение к безымянной звезде. Обманули, растаяв, как свечи, все безумные наши мечты. Только светлым даруются встречи, или мы не настолько чисты. Замутился родник, потемнели монетки, золотые монетки на дне. Только лучик усталой надежды, и редко мы встречаемся даже во сне. Только боль об утерянном счастье, только ветер колючий в лицо. Девочку Насте подросла, подарила кольцо. Взяла бы ее, что-то вот назвала Насте, подросла, подарила кольцо. Вместе с ней от разлуки заклятие, от треклятой разлуки земной. Подарила бы осеннее платье, запах моря в полуденный зной, крики чаек, прибрежную пену, гордость ирисов, царственность роз, всю любовь, всю тоску, всю измену, одиночество желтых мимоз. А в назначенный час, что уж горше, на свидание спеша со звездой, потемневших монеток пригоршня, расплатилась за встречу с тобой.